Законодавством внесено изменения в отношении администрирования акцизного податку. Детальніше про это рассказал начальник головного управления ДФС области Олексей Кавилін в нашем интервью. Алексей Анатольевич, с 1 января введен акцизный налог с розничной торговли под акцизных товаров. Расскажите, в чем его суть? Акцизный налог платят все предприниматели, которые реализуют продукцию розничной, в розничной сети. Ну, во-первых, это что попадает под акцизный товар. Это пиво, алкогольные напитки, табачные изделия, нефтепродукты, такие как бензин, дизель и моторные масла. Они могут реализовываться через магазины, через кафе, бары, либо ларьки. Ставка 5%. От стоимости товара с налогом на добавленную стоимость. Должны ли единщики уплачивать этот налог? Да, будут, если единщик реализует пиво или такую продукцию под акцизной группы. В итоге получается сумма немалая, особенно учитывая то, что продавцы перекладывают этот налог на конечного потребителя, то есть на нас, рядовых покупателей. Все эти деньги идут в местные бюджеты. Это одно из основ политики децентрализации власти, которая заложена уже в бюджет 2015 года, и все средства от акцизного налога в том числе поступают в местный бюджет. И местные, местные власти уже сами определяют, куда необходимо эти средства использовать. И совместно с представителями общественности выбирают самые Самые болящие места, куда эффективно используют эти средства. Получается так, что чем больше люди купят под акцизных товаров, которые не на пользу здоровью, тем будут больше ремонтировать дороги, крыши, больницы. Получается так? Совершенно верно. Эти средства будут поступать местным громадам, и они уже будут сами распределять эти деньги и эффективно вкладывать во все необходимое в том числе и ремонт дорог, в школ, садиков, крыш и так далее. Известно ли первое поступление акцизного налога по запорожской области? Вот смотрите, с начала года поступило в бюджеты уже около 15 миллионов гривен. А если у предпринимателя есть несколько или несколько десятков торговых точек в разных населенных пунктах, куда он должен платить налог? Налог он будет платить по месту регистрации, где зарегистрирован этот магазин. Если один магазин у него находится в Запорожье, а другой, предположим, в Гуляйпольском районе, то тот магазин за Запорожский он будет платить, Запорожье, бюджет Запорожского местный бюджет Запорожья, а магазин Гуляйполя в налог будет платить в бюджет того района. А какая предусмотрена ответственность за неподачу декларации? Если не своевременная подача декларации или не подача декларации, предусмотрена штрафная санкция в размере 170 гривен. Если же будет повторное, повторное нарушение, то санкция будет в размере 1020 гривен. Но я хочу сразу подчеркнуть, что Желательно избегать всех этих правонарушений, потому как такие подобные нарушения могут быть основанием для документальной проверки внеплановой. Законодатели не ограничились введением акцизного налога. Вскоре к алкогольным напиткам будет причислено и пиво. Расскажите об этом поподробнее. Совершенно верно. Начиная с, с начала июля 2015 года пиво будет переходить в категорию. Алкогольные напитки. Соответственно, те, кто реализует пиво, им необходимо будет приобретать лицензию.